Россия без Путина прожила как минимум 12 дней. Исчезновение российского лидера вызвало огромное количество домыслов. До этого российский гарант появлялся на публике аж 5 марта. И после этого появился только лишь вчера, 16 числа. И появилось огромное количество версий, почему Владимир Владимирович отсутствовал. От банальной болезни до чуть ли не каких-то дворцовых переворотов. Но самый главный вопрос, который в самом повестке дня, это какой будет Россия, если Владимир Владимирович внезапно перестанет быть президентом? Прекратятся ли боевые действия на Донбассе? Что будет с Крымом? И так далее, и так далее, и так далее. Вот мы обобщили все эти домыслы, слухи, версии, в... отобрали самые интересные варианты, готовы предложить вашему университету. Вниманию, а после этого обсудим все это с гостями. Чи є життя після Путіна? Більшість українців переконані, без російського президента Володимира Путіна війна на Донбасі швидко закінчиться. Але чи так це насправді? Є кілька версій того, що ж буде з Україною та Росією без Путіна. Перший варіант: якщо Путіна не стане, то ротично влада перейде до прем'єр-міністра Дмитра Медведєва, який відповідно до російської конституції матиме три місяці для того, щоб організувати дочасні президентські вибори. І ймовірно, наступним очільником держави стане саме він. У цьому випадку постпутінська Росія навряд чи відмовиться від свого авторитарного курсу. Тож сподіватися на прихід до влади порівняно ліберального, адекватного уряду не варто, переконаний російський політичний аналітик Дмитро Орєшкін. Варіант другий до влади прийдуть політики-реакціонери, запеклі вороги всього нового та прогресивного. Тобто російська пропаганда так і буде спрямована проти загниваючого західу та фашистської України. І відповідно конфлікт на Донбасі не тільки продовжиться, а може й погіршитись. Варіант третій владу візьмуть політики-державники. Вони спробують. Домовитись із заходом про прийнятні для Росії умови повернення у світове співтовариство без істотних територіальних втрат. Тобто Крим залишиться в Росії, а ситуацію на Донбасі контролюватиме Київ. Варіант четвертий до влади прийдуть путінські олігархи, які через страх втратити свої капітали та вплив підтримують зрозумілу заходу фігуру президента ліберала. У такому випадку, після згортання російської присутності на Донбасі, піде процес формального повернення Криму Україні і вироблення нової системи міжнародної безпеки. Про такие варианты пишет американская пресса. Как не потеряться в лесу домыслов? Найти проводника? Мы нашли. У нас в гостях экс-руководитель службы внешней разведки Украины <связычный> Николай Маломуж. Доброе утро. Доброе утро. Давайте, Николай. чтобы не тянуть кота за подробности, ваша версия, Давайте. что происходило, где был Путин? Ну, версия 100% известная, потому что мы уже несколько дней назад, 8 дней озвучили ее. Да, действительно, он болел, он проходил реабилитацию. Путину тоже нужно омолаживаться. Ну, и, конечно, он человек, он болеет, но в традициях России, конечно... Президента слабого не показывать, непрезентабельного, который не нравится женщинам, вот, который именно э, не показывает, что он очень мощный лидер, боец, который именно ведет очень жесткую политику и с Западом, и с НАТО, и на Украине. Поэтому в данной ситуации э, в этой традиции, конечно, они его спрятали, но под эту ситуацию многие версии прорабатывались. И мониторила ситуацию ФСБ, разведка, другие ведомства и определились, кто же, так сказать, э, уже возможно, э, уже готов предать. Кто то уже какую-то модель политическую, силовики может быть свою модель, вот на международном уровне уже орієнтирка ориентировка лояльности, именно. какие страны, например, там как это будет реагирувати Австрия, которая заявляла, что она поддержит Путина. вот Мотона порінки лакмусовая бумажка для проверки настроения. Да, да? это очень такой мощный мощний посил. А да. скажи, пожалуйста, ласка, ось на тому відео, де, яке ми бачили, да коли з'явився Путін, то наприклад, жінки коментували ці відео так, що він дуже погано виглядає насправді. Він він не дуже пітні, у нього якось трясуться ноги. Він дуже він якось дуже сильно хворий досі. Ну він хворів дійсно декілька днів, так серйозно, а вже реабілітація проходила 3-5 днів останніх. Ми десь орієнтували, що він на понеділок 100% вийде. Пам'ятаєте, мабуть, в четвер озвучує, що понеділок він вже на перших заходах буде, тому що вже поставлено завдання термінової поставити на ноги і показати публіці, угу. тому що процес затягнувся, як ми говоримо. Уже зразу, крім того, що версії появилися, вже зразу розпочалися відповідні рухи. Так. І це крім аналізу, щас. Но если говорить вот. о версиях, давайте дадим возможность высказаться представителям российской стороны. Да, друзья, у нас так получилось что действительно, вот как раз-таки, прогнозы о том, возможно ли Россия без Путина и какой может быть Россия без Путина, их очень много. И в этом всем я хотел бы попросить нам помочь разобраться коллегу российского политолога Андрея Карова. Андрей с нами на связи. Андрей, доброе утро. Доброе. Андрей, а вот ваше мнение, отсутствие российского лидера в течение 12 дней, ну, причиной и что, вот, как вы, почему он исчезал? Ну, он нам же рассказал, что он не исчезал, он на месте. Знаете, когда мучили немцы Зою Космодемьянскую, у нее спросили, где Сталин, она сказала, на своем посту. Вот Путин тоже на своем посту, так что все нормально. Земля не сошла со своей а орбиты, не выпало из оси, Путин на месте, Путин жив. И вот как сказал президент Киргизстана, не дождетесь. Да, Андрей, ну вот смотрите, мы помним, что да, Владимир Ленин в 55 это дедушка Ленин, а Владимир Владимирович в свои 62 это молодой перспективный политик. Но все-таки мы же понимаем, что жизнь полна неожиданности, что вот внезапно просыпаемся мы утром и узнаем, что в результате недолгой и непродолжительной болезни, например, что-то произошло. Россия на следующий день после Владимира Путина. Какой она будет, по вашим ощущениям? Знаете, Володин есть такой вот политик в России. Он сказал: нет Путина, нет России. Значит, никакой, России не будет. На самом деле, есть, знаете, это проблема всех авторитарных режимов. Она как раз а заключается в том, что они очень сильно зацеплены на индивидуальность властителя, и без властителя начинается смута, начинается неопределенность. Я думаю, что в России без Путина, когда Путин перестанет быть президентом, начнется, ну, как мы знаем, за 15 лет все, не то чтобы нативные кандидатуры, но вообще которые, кандидатуры, которые когда-то на что-то могли бы на что-то могли бы претендовать, они все куда-то делись, все где-то потерялись по дороге, в результате фигура безальтернативная и без Путина будет короткая, жесткая диктатура а после диктатуры, почему короткая? Потому что ресурс легитимности у такой mm -hmm. диктатуры будет небольшой. И после диктатуры будет смута. А смута – это всегда для России развал, неопределенность, хаос. Так что... Спасибо, Андрей. А, российский политолог Андрей Акаров был с нами на прямой связи. Вот К вам такой же вопрос. Россия без Владимира Путина – какая это Россия? Ну, в первую очередь, конечно, нужно обратить внимание то, что в России выстроена очень же система уже десятилетняя в отношении э, полного контроля ситуации политической экономической э, оборонной сфере международных отношениях и эта модель она э, держится не только на путине это очень мощный блок. Я лично знаю Путина, знаю и всех окружений, силовиков, Шойгу, экономистов, олигархов, политиков. Это, конечно, система, которая будет консервировать ситуацию в целом. Да, даже если бы Путина не было, эта система менялась бы. Но она менялась бы постепенно. Это, конечно, консервация тех отношений, это, конечно, контроль Крыма возможно, это постепенные, как при андропии было, послабление отношений с Западом, вот, но это только точечно. Это, конечно, в регулированной ситуации по востоку Украины, но э -э, по сценарию все-таки Москвы. Это и автономия, это особый статус, это требования изменения Конституции. Это постепенно, конечно, налаживание, в первую очередь, экономических отношений, а затем уже и политических отношений с западными странами, в первую очередь, США. Это перспектива будет, если мы это говорим уже о той рите, которая будет если мы говорим о Медведеве, он там не, не, управляет ситуацией. Он ставленник Путина, он выполняет те задания. И клан мощный, который имеет, он сразу же, так сказать, сменит мою парадигму. Э, Медведев может остаться, например, или вообще уйдет, потому что очень мощная оппозиция Медведеву. І срість силовиків, і Путін только одірить на те довжності. Є сі, конечно, путін уходять. Соотвісно до судьба, від відвідував вже можуть бути мощнею. Але ну, якщо дозволити, від глядачів запитання, ми з вами спілкуємося. Ось глядачі нам називають запитання, коли можливо за вашим досвідом, за вашими оцінками, якщо спрогнозувати, настане мир в Україні, і чи можна якось поєднати зникнення Путіна? От мож з можливим настанням миру на Донбасі і загалом в Україні? Ну прямо зникнення не можна поєднувати, тому що в даний момент це епізод. В ситуації в Росії він веде ту ж політику, яку вів, але в даній ситуації все таки є перспектива поступового зменшення напруги і припинення вогню і відведення техніки. І е, якщо ми все-таки зуміємо згенерувати всю міжнародну громадськість, особливо на рівні сімки підкреслюю, або двадцятки, і вийдемо на модель, все-таки все, все біду що договору світового про врегулювання проблем безпеки, тому, тому що сьогодні вже баражуємо е, на ракетоносці. Це якщо ми говоримо про цей ефективний процес, він може пройти за 3-4 місяці і може yeah. вийти на модель регулювання в цілому. Тобто на вересень, жовтень місяць, якщо буде ефективно працювати, і наше керівництво разом з представниками перш чергу лідерами країн, я підкреслю не нормандської четвірки, це слабий формат, а лідерами країн сімки, а краще двадцятки, від чого Путін критично залежен, але він тоді учасник цього процесу регулювання і дорожна карта по Україні під цим потужним міжнародним контролем не бойовики ОБСЄ. це не працює, А Разумію. той контроль забезпечить таку ситуацію. Але тут ми саме зацікавлена сторона. Наш президент провів проти суперініціативу, щоб цей процес шоу. Тобто за 3-4 місяці можна буде цього досягти. Можна організувати це Стараски. все, і з урахуванням того, що я, наприклад, спілкувався з лідерами країн світу 3 місяці назад, і вони готовність проявила, але м'яч на Україні на стороні України і Многі ми, ми, доді надіялися, ми. що буде якесь мирне урегулювання, регулювання, поки Путіна не було там Ксавченко, пустили врачі якісь Такие мирные инициативы пошли на телеканале. На телеканалах российских начали говорить вместо Новороссии называть вещи своими именами Луганская и Донецкая области. Но потом выходит фильм про Крым, в котором есть интервью, где Путин объективно признается в том, что нарушалось международное законодательство. И вот после этого, как по-вашему, будет реагировать мировое сообщество? Тут такая ситуация. Это просто демонстрация того что, того, что как будто бы идут поступки. И с другой стороны, демонстрация, что вот мы за Минское соглашение, поэтому мы идем на определенные послабления, чтобы именно и Украина, и Запад следовали этому принципу. Сейчас продемонстрирует, что якобы мы не выполняем какие-то пункты, особенно по особому статусу, что приняли какие-то особые, сегодня уже будем принимать на Верховном Совете, проекты закона. Соответственно, не прекращаем огонь, то есть с их стороны идет обвинение. Соответственно, Россия принимает именно контрмеры, что после выхода Путина, а это совещание было период ее болезни, так называемый, уже проведены и проводятся на учения Северный флота, Южного федерального округа Крыму, то есть демонстрация силы. Если вы не идете за этим сценарием, например, который мы предусмотрели по Минскому варианту, соответственно, мы применяем и показываем силу. Понятно. То есть, то есть, вот, спасибо Николай Маломуш, экс-руководитель службы внешней разведки Украины, был сегодня у нас в гостях.